Здравствуйте, дорогие телезрители! В эфире программа «Беседы у камина». Пожалуй, сложно найти человека, который полностью равнодушен к происходящему сейчас в нашей стране. Все встречи с друзьями, родными так или иначе переходят на разговоры о сложной ситуации. А поскольку речь идет о крайне негативных событиях, то просто не обращать внимания на них невозможно. Поэтому за разговорами непременно следуют эмоции. Часто мы выходим из себя, теряем душевное равновесие и подвергаемся очередному стрессу. Поэтому в данное время очень важным является сохранить свое здоровье и внутренний покой. Только пребывая в таком состоянии, вы сможете вовремя принимать правильные решения, которые жизнь от вас потребует. Но легко ли это сделать на практике и на что в первую очередь необходимо обращать внимание? Первое, главное правило — это не увлекаться новостями. Всем известно, что чем хуже новости, тем лучше они продаются. Не доверяйте первой же информации, которую вы услышали. Составьте свое личное мнение. Одним из лучших способов отучить себя от зависимости просмотра новостей — это устроить себе новостное голодание на 7 дней. Дайте себе слово за всю неделю не прочитать ни одной плохой новости в газете, не посмотреть ни один репортаж. Вы заметите два обстоятельства. Первое. Окажется, что эта информация не так уж вам нужна, потому что о самых важных событиях вы и так от кого-нибудь услышите. Во-вторых, вы станете гораздо спокойнее и умиротвореннее. Вы заметите это. Также обязательно наблюдайте за собой. Если вы готовы в данный момент, только прочитав очередную новость, пойти крушить все вокруг, выискивая виновных в этой ситуации в стране, вдохните глубже и снова сядьте в кресло. Спокойно оцените ситуацию, проанализируйте ее и попытайтесь понять, к чему могут привести ваши действия. Даже если вы просто выскажете соседу, который разделяет противоположные вашим взгляды, все, что вы о нем думаете, подумайте, сможет ли это реально изменить ситуацию. Делайте все сейчас, чтобы повысить устойчивость вашего организма. Это должны быть обязательно хороший сон, высыпаться нужно в любой ситуации, а при борьбе со стрессом тем более. Пейте как можно больше теплого, успокаивающего и обязательно сладкого чая. Сейчас очень важно ощущение тепла и комфорта. Также не забывайте, что физическая активность помогает побороть стресс. Не стоит просиживать часами у телевизора, на новостных сайтах, в социальных сетях, постоянно просматривая ленту новостей со страхом, ожидая увидеть очередные кошмарные подробности. Лучше выйдите на вечернюю прогулку и подышите свежим воздухом перед сном. И последнее. Не держите эмоции в себе. Общайтесь с близкими по духу людьми. Держитесь своей семьи и родных друзей. Только так, сохраняя себя, мы сможем сами пройти через трудности и помочь окружающим нас людям. Я желаю вам всего хорошего.